Снег идет неслышно, покошачьи, хлопьями, как лапами, шурша, там, где зачарованный, дрожащий, синий ельник стынет, не дыша. Там, где между небом и землею нет границ и обнажилось дно, снегом, словно белую золою, прошлое уже погребено. Я ушел и больше не нарушу ваш покой бесценный, ваш ночлег, словно небо, вывернув наружу. Снег идет, обыкновенный снег, тайный, словно тайная любовь или тени на исходе дня, где-то рядом, за пределом боли, где-то там, где больше нет меня. Снег идет, крадется и занозит душу, словно нищенка с сумой. Бог ты мой, но как же он заносит, как же он уносит, Бог ты мой. И уже не различить причала, и уже не различить лица. Если можешь, начинай сначала эту жизнь, а я начну с конца. Это стихотворение Ефим Бершин написал 29 ноября 2001 года.